Chevrolet Lachetti достаточно старая машина, обнаружился стук однозначно в самой стойке, поэтому необходимо вскрыть, продиагностировать, заменить необходимые детали и снова собрать, загазировать эту стойку. Впиваем колпачок, нарезаем резьбу или токарным способом, или с помощью плашки М52 шаг 1,5, вынимаем оттуда все потроха. Исследуем, что же там может стучать внутри этой самой стойки. Вынимаем из стойки направляющую, сальник, цилиндр, нижний клапан. Соответственно, потом сбиваем направляющую с цилиндра и вынимаем шток и сам поршень с прилегающей к ним двумя клапанами. Этот поршень у Lachetti имеет два исполнения. Один с разъемной лентой, а другой впаянной лентой. Так вот, когда старый образец, это вот такая лента, она имеет при передвижениях, вертикальных передвижениях, имеет некоторый выступ, который позволяет этой ленте при движении вниз и вверх сдвигаться по поршню и издавать стук. Поэтому лучше, конечно, заменить все эти перепускные клапаны и клапаны отбоя и поставить обыкновенный наш поршень с Копинского завода или Демпфи и настроить клапанный механизм так, как нужно. Сейчас я это покажу. Вот так вот выглядит клапанный механизм вазовский. Ничем он не хуже, чем Lachetti, поэтому собираем, заливаем жидкость, газируем, и стойка в конечном итоге выглядит следующим образом. Шток в прекрасном состоянии, его мы не меняли.